Рада вітати усіх, хто приєднався до нас, як завжди, у цей час на Дніпропетровському державному інтерв'ю. Актуально і сьогодні у програмі ми з вами дізнаємось, чи загрожує Дніпропетровську епідемія грипу та як уберегтись від цієї недуги. У нашій студії кваліфікований експерт, який дасть відповіді на всі запитання. Це Володимир Чумак, головний інфекціоніст Дніпропетровська, завідувач відділення номер 1 міської лікарні номер 21 Вітаю вас, пане Володимире. Добрий вечір, студії... Добрий вечір, зрителі. Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на такі актуальні запитання, яких сьогодні буде багато саме від містян від дніпропетровців. Але перед цим я пропоную переглянути нашу постійну рубрику Соцопитування чи знають Дніпропетровці, як можна оберегтись від грипу? Потім повернемось у студію. Залишайтеся з нами. Сидіти вдома, нікуди не ходити, чай з малиною, з вулиці приходити, мити руки. І все мить. чистой, хорошей водой. Если я больна гриппом, я постараюсь, чтобы не заболел никто из моих окружающих. Я постараюсь находиться в отдельной комнате. Или если выходить на улицу, одеть маску. И При... принимать меры предосторожности. Есть чеснок, лимон. Закаляться босичком по снежку. И нужно мыть ноги холодной водой. Кушать мед, чеснок. И можно уберечься, носить шапку. Не мерзнуть, додеваться тепло. То я думаю, можно. Профилактические какие-то народные средства. Чеснок, лук, ну и все остальное. Молоко с овсом очень хорошо помогает. Топить молочко с медом и овсом. Народными методами противовирусные принимать. Оцелококцином хороший препарат. Комеопатия безопасна. Сейчас ног, цибулю, как обычно. Ну еще, может, какие-то медикаменты, потому что сейчас же без медикаментов у каждого организм разный, так что... Одним чесноком не, убери, не убережусь. Думаю, нужно повышать иммунитет свой, заниматься спортом, побольше питаться правильно, фрукты, овощи, ходить в сауну по возможности, дышать свежим воздухом, прогулки. Про это, про это помещение, чтобы влажность была в помещении. І взагалі радуватися життю, побільше позитивних емоцій. Ну, настраюватися, що тебе нічого не візьме. Ну і профілактика, вакцинація грипу дуже важна. Отже, ми повернулися в студію. Пане Володимире, ви все чули гарний рецепт, такий останній, так актуальний на всі випадки життя, але тим не менше ми говоримо про грип, тож чи готові Дніпропетровці? про Мне очень понравилось, конечно, последнее выступление нашей горожанки, которая сказала о том, что необходима вакцина профилактика, положительные эмоции и здоровый образ жизни. Здесь можно стопроцентно с ней согласиться, потому что основной профилактикой гриппа является краеугольным только вакцинация. Вся любая профилактика гриппа складывается с трех процессов. Это специфическая... Профилактика, которая включает в себя вакцинацию, химиотерапия ⁇ это использование противовирусных препаратов и не специфическое ⁇ это соблюдение правил личной гигиены. Так вот, давайте остановимся на вакцинации. Вакцинации необходимо делать всегда в ноябре месяце, с ноября по декабрь месяц, хотя даже во время эпидемии гриппа вакцинация также не является противопоказанной значит Тогда вакцинация я ел, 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 да является действенной потому что антитела после прививки вырабатываются в течение двух недель к концу второй недели и вот когда наши горожане провакцинируются в ноябре месяце то как правило мы ожидаем рост вирусных инфекций и гриппа не эпидемии и не пандемии, а просто незначительное повышение роста вирусных инфекций, куда будет входить и грипп. То есть те штаммы, которые циркулировали в прошлом году у нас в Днепропетровской области и по Украине, практически те же самые штаммы будут циркулировать и в этом году. То есть наши горожане уже имеют в какой-то степени иммунитет к этим вирусам и поэтому немножко легче будут переносить эти заболевания. Значит, что характерно, что вакцинацию необходимо делать всем людям от 6 месяцев до 65 лет, но люди, которые страдают часто многими соматическими заболеваниями, то есть хронические бронхиты, патология сердца, почек, им обязательно показана вакцинация. Вакцинация не является спасением от гриппа, просто человек, который прошел вакцинацию, у него уже выработаны антитела, и он просто легче перенесет это заболевание. То есть не в тяжелой форме, которая может дать осложнение, которые может приводить к серьезным последствиям, иной раз вплоть до инвалидности, потому что вирусы гриппа любят также и нервную систему, кроме легочной системы, и иногда возникают менингиты, менингинцефалиты, которые могут приводить к нарушению трудоспособности человека. Отсюда временная инвалидность, и любые последствия, которые вирус гриппа дает, это и воспаление легких пневмоний, и патология почек, и патология со стороны сердечно-сосудистой системы. На втором месте идет химиопрофилактика, это имеется в виду противовирусные препараты. Э, население нашего города должно знать, что если человек уже заболел, то только в первые три дня будут эффективны противовирусные препараты. В последующем, уже на пятый-шестой день, если... Вирус гриппа уже сделал свое коварное дело и дал осложнение. Противовирусные препараты совершенно не показаны. Они уже никакого эффекта не дадут. То треба на перших етапах в перші три дня тоді біль висока вероятність зниження різка осложнені? Пане Володимире, я ще хочу запитати вас про вакцинацію. Ви сказали в листопаді найоптимальніші терміни для того, аби робити щеплення. Да. За вашими даними, чи багато було таких, які його зробили, таких людей чи модно сьогодні бути здоровим? Наверное, я думаю, что модно сегодня быть здоровым человеком, чем больным, потому что учитывая экономическую ситуацию в стране, очень тяжело приобретать медикаменты, и медикаменты очень дорогие. О статистике по вакцинации я вам ответить не могу, потому что наш стационар занимается в основном лечением больных. Это вопрос надо задать санитарно-эпидемиологической службе, которая отвечает за эти вопросы. Санитарно-эпидемиологическая служба и иммунологи, которые должны э, нести эту информацию в наши... Но, тем не менее, эти вакцины, эти щепления сегодня доступны, так? Да, их да, да, да. треба робити у яких умовах, в амбулаторных чи можна Значит, самостійно купувати? Нет, человек может приобретать самостоятельно вакцину от гриппа, но при этом должен быть соблюдаться цепочка последовательности от закупки вакцины до прививочного кабинета. Соблюдается определенный холодовой режим, э, хранение вакцины и все прочее. Поэтому, э, если же в стационаре, который занимается прививочными кабинеты при поликлиниках, у них отсутствует данная вакцина, э, горожане могут приобретать ее в аптеках при соблюдении определенных условий то есть сроки хранения вакцины, сроки ее использования, доставка до прививочного кабинета, и уже в дальнейшем специалисты будут решать, нужна ли человеку прививка или нет. Прежде чем сделать прививку, надо необходимо пообщаться со своим семейным врачом потому что многие люди считают, что после прививки могут быть какие-то осложнения. По статистическим данным, которые есть за рубежом, у нас на Украине эти статистические данные не ведутся, после прививки от гриппа только у одного человека на миллион могут быть какие-то серьезные осложнения прививочной реакции. Как правило, вакцины от гриппа они являются какими-то тератогенами и несущими за собой осложнения поэтому в течение месяца человек должен быть совершенно здоровым. У человека должна отсутствовать реакция на куриный белок, потому что все вакцины от гриппа созданы на курином белке. И поэтому прежде чем делать прививку, надо э, решить все вопросы с семейным врачом или с врачом прививочного кабинета, который будет производить непосредственно эту прививку, как уберечься от осложнений и что необходимо для этого Делать. То самодіяльністю ми не займаємось. Нет, так? І ще до желательно. цього наше наступне відеозапитання, хоча би ми всі разом його послухали. Будь ласка, увага на екран. Ли грипп Буває таке, що не звертаються до лікаря. Так, можливо, навіть і не знають люди, що це грип і яку загрозу він несе. Ви знаєте, що не завжди. Вирусные инфекции являются гриппом. Грипп имеет свои отличительные клинические проявления. И не всегда грипп может протекать в тяжелой или среднетяжелой форме. Существуют и легкие формы течения гриппа, когда человек может и в домашних условиях лечиться, не обращаясь за медицинской помощью. Поэтому в каждом индивидуальном случае надо решать только по совету врача. Если вы не хотите ложиться в стационар, вы вызываете участкового или семейного врача, который даст рекомендации и оценит тяжесть вашего состояния, потому что под маской гриппа могут протекать и масса других заболеваний, которые являются как бы мимикрией над другими заболеваниями. Поэтому э, каждый считает, что если он протемпературил 2-3 дня там до 5 дней, то он перенес именно в зимний период вирусную инфекцию или грипп. Но это не всегда бывает так. Поэтому э, можно лечиться. И в домашних условиях легкие формы гриппа и средней степени тяжести разрешены в здравоохранения лечиться в амбулаторных условиях, но надо учитывать еще сопутствующую патологию. Если человек совершенно молодой, здоровый, нет хронических заболеваний, конечно, он может лечиться в амбулаторных условиях. Но если люди э, страдающие патологией сердца, почек, э, которые часто болеющие, конечно же, тут лучше не рисковать, обращаться за медицинской помощью и... Мне кажется, всем больным будет предложена госпитализация для того, чтобы избежать более серьезных осложнений от гриппа. Так, это, может быть, наикращая порада, так? Не заниматься самолечением. Да, не заниматься самолечением, а лучше обратиться за медицинской помощью. Сроки лечения неосложненного вируса гриппа от 5 до 7 дней. Так. А осложненные формы гриппа немножко дольше проводят стационар. И мы наступное видео запитание, будь ласка. Как уберешься от гриппа во время эпидемии? Если не сделала прививки, какая должна быть профилактика? В первую очередь, если вы не успели сделать прививку или по каким-то, может быть, материальным возможностям человек не смог приобрести вакцину, надо исходить из того, что... В первую очередь положительные эмоции, то, что мы уже говорили, потому что, если вы помните вспышку гриппа, которая была у нас, когда был скуплен весь чеснок, лимоны и все прочее, все противовирусные препараты, которые были в аптеках, а потом люди все их выбрасывали маски. да все маски были куплены а потом все это выбрасывалось в мусорники потому что уже сроки годности стекли. поэтому надо исходить из реалий того что есть если же вы уже э -э -э в период эпидемии роста вирусных инфекций чтобы убереться, это положительные эмоции к чему приводят положительные эмоции потому что вырабатываются эндорфины гормон радости которые способствуют защите нашего организма. Второй момент мы должны знать, что наш организм и так вырабатывает интерферон, который будет защищать нас от вирусных инфекций. Не совсем согласен с предыдущими выступлениями наших горожан, которые говорили, когда вы выходите на улицу, надо одевать маску. Это совершенно неправильно. Когда вы выходите не в места массового скопления людей, не сидя в маршрутке, а гуляете по воздуху, то маска совершенно вам не нужна вы делаете только себе хуже условия. Поэтому, когда вы идете в места скопления народа, там нужна маска обязательно. Если вы пользуетесь одноразовыми масками, срок действия ее 2 часа. Если же это многослойные маски, там до 4 часов можно эту маску одевать. Второй момент, <coughs> с народных средств. Да, в своей степени чеснок, лук, это препараты, которые содержат фитонциды, то есть действующие на вирусы. Но их надо употреблять в умеренных количествах. Не съедать за один раз два-три лимона, а потом страдать от гастритов, гастрододенитов, обострений язв и все остальные продукты. А все должно быть умеренно. Небольшие дольки лимона в чай, Чай должен быть не горячим, потому что наш народ считает, что если выпил горячий какой-то жидкости, то ли чай, то ли горячее молоко с медом, Цепширики. то это убережет вас от гриппа. Но вы запомните, что и чай, и молоко с медом, они попадают не в дыхательные пути, а в пищевод и в дальнейшем в желудочно-кишечный тракт. Поэтому особого действия никакого не будет. А обострение панкреатита очень вероятно. Поэтому использование народных средств тоже показано. Но самое главное ⁇ это здоровый образ жизни. Во время, если вы уже заболели или члены семьи заболели, все правильно было сказано, необходима изоляция больного, чтобы он не контактировал с со здоровыми людьми, потому что во время кашля, чихания вирус гриппа распространяется на все окружающие поверхности и может сохраняться на этих поверхностях от 2 до 8 часов. Поэтому проветривание комнаты, влажная уборка, свежий воздух – это будет одним из факторов, которые повлияют положительно для нашего организма при заболевании и уберечься от контакта со здоровыми людьми особенно если есть маленькие дети, стараться изолировать этого больного. Так, это очень ценные рекомендации. И слушаем наступное запитание в открытого микрофона, будь Как отличить грипп от ОРВИ и других простудных заболеваний? Каждое заболевание имеет свою характерную клиническую картину. Как правило, все мы часто болеем вирусными инфекциями. И если это вирусная инфекция, то, как правило, с чего она начинается? Сразу высокая температура, появляется насморк, першение в горле, сухой кашель. При гриппе немножко другая картина заболевания, даже клинически. Это проявляется тем, что буквально первые двое суток у человека идет сухой период, то есть только кроме повышения температуры боли в мышцы, суставного синдрома, э, першение в горле, никаких других жалоб у человека не будет. И только на второй день начинает появляться э, ренит, то есть насморк, усиливается першение в горле, усиливается сухой кашель. Второй момент. Объективно, когда мы смотрим больного и все наши специалисты нашей клиники 21-й горбольницы, элементарно могут отличить без лабораторных исследований, то ли это грипп, то ли это парагрипп, то ли это аденовирусная инфекция. Для гриппа характерна выраженный склерит, конъюнктивит одутловатость а лица, кровоизлияние на мягком небе, это точные такие кровоизлияния, и ускультативные данные. То вы все таки Конечно, обязательно надо обращаться. В поликлиниках есть кабинет инфекционных заболеваний, которые там тоже обслуживают, находятся врачи-инфекционисты. И, как правило, они после осмотра их или направляют к нам в стационар, или дают уже более качественные рекомендации, как Уберечься. поэтому любая вирусная инфекция, их существует свыше 300, имеет свои отличия, да, как может, в клиническом, так, так и в лабораторном. У нас есть данном. еще одно видео-запытание, будь ласка. Если гриб без температуры, что это может быть и как лечиться тогда? Ну, вы знаете, это не совсем правильно, гриб без температуры. Так же само как выражение кишечный грипп. Если в зимний период у человека лихорадка и послабление стула, говорят, это кишечный грипп. Такого не может быть. Грипп без температуры может протекать, как правило, в летний период. В летний период это вызывается вирусом гриппа С. И в основном страдают закрытые коллективы. Это интернаты, детские садики. Да, тогда может протекать грипп без температуры. В зимний период, как правило, в основном циркулируют вирусы гриппа А и Б, которые сопровождаются повышением температуры. Поэтому без температуры это очень сомнительно поставить Диана, что это грипп. Так, и маем остальное запитание открытого микрофона. Будь ласка, увага. Угрожает ли Днепропетровскую эпидемия гриппа? Мы в самом начале нашего интервью уже говорили о том, что в этом году Епідемії гріпа не намічається. мічаці бути незначительний рост вірусних інфекцій і гріпа, тому що циркуляція штаму віруса гріпа А і Б, які будуть в этом году по прогнозам і которые були в прошлом году, практично будуть ідентичні. Поэтому епідемія гріпа Дніпропетровську не угрожає. Але тим не менше будемо насторожі, будемо виконувати ті цінні поради, які сьогодні подали нам і глядачам. Дякую вам за це. Спасибо. Вам, друзі, дякую за те, що були з нами. Нагадаю, це було інтерв'ю актуально, і сьогодні гостем студії був Володимир Чумак, головний інфекціоніст Дніпропетровська, завідувач відділення номер 1 міської лікарні номер 21 Вам бажаю бути здоровими. Зустрінемось на все добре.